Всем привет, ребят, с вами я, Рики Плей, и сегодня я вам кое-что покажу. Типа я плагиат, видео, да, типа я плагиат, сейчас, подождите. Момент. Короче, ребята, это вот этот чувак, типа я у него что-то стырил. Я у него не тырил картинку, я тупо нашел ее в интернете. Тупо нашел. И то, я у него ни одно видео, даже не одно. Ну, я просто играл в Clash Royale. И то, смотрите, это плагиат, я просто играл. И он еще говорит, что это типа плагиат видео. Вы мне скажите, как плагиат-то? Вы просто мне скажите. Я не знаю, что я у него там сплагиатил. Просто смотрите. Что я у него сплагиатил? Вот посмотрите теперь на его видео. Просто посмотрите. Где? Вот он у меня тут. Ща. Вот его канал. Ставьте ему дизлайки. Ой. Еще, смотрите. Clash Royale, открываем эпический сундук. Он только открывает, а я не открывал. И то у меня его нету. Господи. Мой планшет, да. Просто смотрите. Планшет, да, согласен, Samsung. И смотрите, я открываю вот такой сундучок. Но перед началом давайте откроем вот этот. Бесплатный сундучок, который, может быть, и выпадет легендарка, как не тогда, в тот раз, который я не записывал. Ну, вряд ли. Ну ладно, давайте. Гигант это хорошо. Но я им не пользуюсь, так что давайте. Фигня, ну и как всегда. А теперь мы переходим к важной части. Да, гигантом, видите, я не пользуюсь. И давайте к важной части нашего видеоролика перейдем и откроем вот этот сундучок. Вот этот, да, вот этот. Давайте сфокусируйся в камеру, а то у меня она не сфокусируется, бывает. Я нажимаю, что-то ничего не происходит. Так. Вот, сфокусирован. Открываем мы его. Что нам выпадет? Теперь вы видите, ребят. Это просто не обращайте внимания. Вот, теперь вы видите, я тупо у него ничего не тырил. Еще он, типа, вот он даже ответ на каналу Рики Плей. Господи. Вот, короче. Также ставьте, кидайте ему страйки. Вот пусть тебе кидают, идиот. Стырил я у тебя что-то. Ставьте ему дизлайки. Меня чуть эта тема чуть-чуть задела. Тебя задел, ой. В чем я плагиат? Я раньше него видеоролик. Ну да, ты раньше меня сделал и... Ты раньше меня просто снял ролик. Ну и что ты? Я просто нашел эту картинку в интернете. Да еще я у него никакой видеоролик не украл. Я всего лишь играл в Clash Royale. Я ничего ему не делал. Вот что Ну ладно, картинка. Я ее не тырил. Я именно ее скачал с интернета. С интернета там. Давайте докажу даже. Докажу. Это моя страничка. Так. Я даже... Смотрите, сейчас где. Сейчас, подождите. Короче, я могу доказать, что я ее реально скачивал. Просто скачивал. И еще он, типа... Ой. Ребят, просто ему ставьте дизлайки. Отписывайтесь, кто там подписался на него. Я даже могу доказать, что я у него ничего не тырил. Он не тырил, просто смотрите. О, не здесь, ой, извините. Ой. Давайте зайдем, значит, как его. Посмотрим. Где то приложение. Я не помню. Ну да ладно.
И он еще говорит, что я типа у него что-то стырил. Нет. Ну, картинку я скачал, а не видео. Я просто играл Clash Royale. И то, что я у него там стырил? Ой. И то я в Ганстер Вегас играл, а он нифига не играл. Что я у него стырил? Ребят, вы мне скажите, что? Картинку я нашел. Теперь давайте ВК. Я Давайте под этим, когда видео наберется 200 лайков, я тогда, вот именно 200, я именно ему буду звонить. Я ему звонить реально буду. Поговорим с ним, увидите. Конечно, могу сейчас позвонить, но нет, давайте хотя бы 20 лайков или там, не знаю, как-нибудь. Смотрите, сообщение. Заходим. Это не то. Ответы, это не то. Вот, смотрите, это просто моя страничка. Сейчас я его найду. Момент. Все, ребят, вот. Вот его страничка. Здесь он обращение ко мне тут. Все такое. Я даже сейчас... Хотите, чтобы я его номер показал? Ну, поставьте лайки. Не знаю, слишком много. Ну да ладно. Он сейчас не в сети. Но я ему отправлю этот видосик. Пусть увидит. Я у него реально ничего не украл, я вам говорю. Фото это именно я нашел в интернете. Я ничего у него не тырил, я вам говорю. Фух. Так, окей. Ну, давайте на этом закончим. Кто мне тут поставил лайк? И да, если вы хотите продолжение вот этой истории, и чтобы я ему позвонил, поставьте лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока, с вами я, Рикки Плей, и бабум!